как репей вся моя семейка. Папа, заведем зверька, ну хоть одного. У соседей доберман, рыбки, канарейка. А у нас лишь ты да мышь, больше никого. Предложил им хомячка или там котенка. Непрестижно говоря, и так их развело. Сейчас год тигра на дворе, заведем тигренка. Ну достали, завели, тут и началось. Взяли миленькую киску, вырос бешеный бугай. Он не хочет кушать вискас, мясо с рынка подавай. Жрет за сутки пол барана, гадит полный самосвал. Рвет обивку у дивана, сгрыз ковер, замызгал ванну. Ой, я пахнет так погано. Провонялся весь квартал. А соседский доберман ожизел, бедняга. Нос не кажет из дверей, не идет гулять. Сныкался в шкафу, ну прямо жалкая дворняга. Серит бедный под себя, жалобно скуля. Рядом бабушка живет, божий одуванчик. Божий, божий, о себе завела ружье. Ходит буклями трясет, словно вождь команчий. Порешу, кричит Шерхан, развели зверье. А как он стал половозрелый, тут вообще пришел конец. Мечется, как угорелый, нерастраченный самец. И кто ж кастрировать возьмется, кто пожертвует собой? И вот жена моя трясется, но он ко мне чего-то жмется. Ох, ребята, мне сдается, этот тигр голубой. Дверь падает головой, просится на волю. Стал его я выпускать и ночью погулять. Он под утро прибежит, сытый и довольный, а после дрыхнет целый день, ну хоть не просит жрать. А прикрикнешь на него, зарычит утробно, смотрит пристально в глаза. Мол, барзый ты, дружок, ты, мол, хоша и худой, но вполне съедобный. Разберусь с тобой, папаш, дай, мол, только срок. Я б давно его прикончил, но терпел из-за детей. Дети любят тигра больше, чем пржевальских лошадей. Ночью снилось мне сафари, как по тиграм я палил. Из 200-волки их фигарил, из винтовки их фигарил, из базуки их фигарил. 15 завалил. Я отвез его в тайгу, выпустил родного. Все боялся, что найдет сволочь путь назад. Но пишут, видели его где-то под Тамбовом. И тамбовский волк ему друг, товарищ, брат. Скоро будет год быка, что же брать теленка? А потом пилить рога злобанному быку. Нет, любезные, шабаш, не крупней котенка, а лучше кильку заведу в собственном соку. И был у той собаки огромный рыжий хвост. И вот когда собака бежала по дороге, за нею пыль вставала почти до самых звезд. Да ну. И были у собаки огромнейшие зубы, и лаяла
собака, как миллион собак. Когда она дышала, с домов слетали крыши, и все деревья гнулись, и это было так. Да-да-да-да, а расскажу потом.